Здравствуйте, дорогие друзья. Это стихотворение называется «С первого взгляда». Тебя полюбил я с первого взгляда. Теперь от меня ты летишь в Канаду. В Канаде морозы и снег выпадает. Но наши пути не совпадают. Нам расставаться с тобою не надо. Заказан билет. Летим вместе в Канаду. Спасибо, друзья, но лечу за своей судьбой, за то, что написано в книге. Пожелайте мне удачи.